Эти слова прозвучали так резко, будто кто-то хлопнул дверью прямо у меня перед лицом. Я стояла, держась за холодную металлическую ручку, и не могла понять, это правда происходит со мной? Или это какой-то дурной сон, из которого я вот-вот проснусь? Холодильник гудел равнодушно, как будто насмехаясь. Внутри одинокий лимон с подсохшими краями, банка горчицы, начатая пачка маргарина и полбутылки соевого соуса, купленного для эксперимента, который так и не состоялся. Все. Ни молока, ни яиц, ни сыра, ни даже банального хлеба. 3 дня назад Сергей получил зарплату. Неделю назад я. Мы не платили кредитов, у нас не было больших долгов, мы не ездили в отпуск уже 2-й год. Куда исчезают деньги? И почему я каждый раз оказываюсь перед этим пустым пространством, как перед немым упреком? «Я и так покупаю больше», — тихо ответила я, стараясь, чтобы голос не дрогнул. «Просто продукты не испаряются сами по себе». Он сидел за столом, уткнувшись в телефон. На экране быстро сменялись цифры, диаграммы, зеленые и красные полоски. Я уже знала этот взгляд, сосредоточенный, раздраженный, будто весь мир отвлекает его от чего-то важного. «Ну так покупай еще больше», — бросил он, не поднимая глаз. «Ты же видишь, что нам не хватает». «Нам». Слово «нам» прозвучало особенно горько. Я вдруг почувствовала, что в этом «нам» меня как будто и нет. Есть только его аппетиты, его желания, его внезапные «нужно срочно», о которых я узнаю постфактум. Я закрыла холодильник. Тихо. Осторожно. Чтобы не хлопнуть. Потому что если хлопну, начнется ссора. А сил на ссоры у меня уже не было. Когда мы поженились, все было иначе. Мы снимали маленькую квартиру на окраине. Холодильник был еще меньше, чем этот. Но он никогда не пустовал. Даже если в нем лежали только яйца и картошка, я знала, это временно. Мы копили, планировали, мечтали. Сергей тогда работал в офисе, возвращался домой усталый, но с улыбкой. Мы вместе ходили в магазин по пятницам. Он катил тележку, я складывала продукты. Мы смеялись, спорили, какую пасту взять, обычную или с травами. Это были простые радости. И мне казалось, так будет всегда. Все изменилось постепенно. Сначала он стал задерживаться на работе. Потом чаще сидеть в телефоне. Потом говорить о возможностях. О быстрых деньгах. О том, что все так делают. Это инвестиции, объяснял он. Нужно рисковать, чтобы жить лучше. И я не спорила. Я не хотела быть той женой, которая тянет назад. Я верила ему. Он ведь всегда был рациональным, осторожным. Я думала, он знает, что делает. Но потом стали исчезать деньги. Сначала немного. Потом больше. Он говорил, что это временные просадки. Что вот-вот все окупится. Что нужно еще чуть-чуть вложить, чтобы выйти в плюс. И вот я стою перед пустым холодильником. Чайник закипел, и я машинально налила себе кружку. Сергей все так же сидел, склонившись над телефоном. «Ты вообще слышишь себя?» Вдруг вырвалось у меня. Он поднял глаза. В них мелькнуло раздражение. «Что опять?» «Ты говоришь, покупай больше». «А на что?» «Ну, у тебя же зарплата есть». «У нас есть зарплата», — поправила я, — «общая». Он хмыкнул. «Не драматизируй. Я все верну. Сейчас просто не лучший момент». Это «сейчас» длилось уже почти полгода. Я села напротив него. Хотела сказать все, что накопилось, про усталость, про страх, про то, как неприятно считать копейки в магазине и выбирать, что важнее, мясо или фрукты. Но слова застряли где-то внутри. «Ты опять поставил?» Спросила я вместо этого. Он на секунду замер. «Это не твое дело». Вот так. Просто. Не твое дело.
Я почувствовала, как внутри что-то сжалось. Мы всегда все обсуждали. Даже мелочи. А теперь я вдруг стала посторонней в собственной жизни. «Если это влияет на наш бюджет, то это мое дело», — тихо сказала я. Он резко встал. «Хватит. Я работаю, стараюсь, чтобы нам было лучше. А ты только и можешь, что пилить». Я смотрела на него и не узнавала. Где тот человек, который держал меня за руку в ЗАГСе? Который говорил, что мы — команда. «Я не пилю», — прошептала я. «Я просто хочу, чтобы у нас была еда». Молчание повисло тяжелое, как мокрое одеяло. Вечером я все-таки пошла в магазин. На карте оставалось немного. Я медленно проходила между полками, считая в голове. Молоко — да. Яйца — да. Курица — только по акции. Сыр — нет. Фрукты — минимум. На кассе мне стало неловко. Когда пришлось убрать одну упаковку йогурта, не хватало 10 рублей. 10. Я вышла на улицу с пакетом и вдруг почувствовала, как подступают слезы. Не из-за йогурта. Из-за ощущения, что я одна. Когда я вернулась, Сергей уже спал. Телефон лежал рядом, экран все еще светился уведомлениями. Я разложила продукты. Теперь холодильник выглядел чуть живее. Но я знала, через пару дней он снова опустеет. И дело было не в том, сколько я покупаю. Я легла рядом с мужем и долго смотрела в потолок. В темноте мысли звучали громче. А если он проиграет все? А если долгов станет больше? А если однажды мне позвонят из банка? Я повернулась к нему. Он спал спокойно. Как будто никаких проблем не существовало. И в этот момент я поняла, пустой холодильник пугает меня меньше, чем пустота, которая медленно разрастается между нами. Это была только первая трещина. Но я уже чувствовала, если мы ее не остановим, она превратится в пропасть. На следующее утро я проснулась раньше обычного. В квартире было тихо, слишком тихо. Сергей спал, повернувшись ко мне спиной. Его дыхание было ровным, спокойным. Я смотрела на его плечо и думала о том, как странно, можно лежать рядом с человеком и чувствовать себя бесконечно далеко. Я осторожно встала, чтобы не разбудить его, и пошла на кухню. Холодильник тихо гудел, теперь уже не такой пустой, как вчера. Я открыла его просто, чтобы убедиться, молоко на месте, яйца тоже. Как будто это было доказательством, что я все еще контролирую хоть что-то. Кофе варился медленно. Запах наполнил кухню, но не принес привычного уюта. Я села за стол и открыла банковское приложение. Остаток на моем счете выглядел тревожно скромным. Зарплата была неделю назад. Я уже знала, что половина уйдет на коммуналку, часть — на проезд, часть — на продукты. А если что-то случится? Если понадобится врач? Ремонт. Я закрыла приложение и положила телефон экраном вниз. Не хотелось видеть цифры. Но именно цифры в последнее время управляли нашей жизнью. Сергей проснулся позже. Он прошел на кухню, зевнул и молча налил себе воды. «Ты на работу сегодня?» — спросил он будничным тоном, будто вчера ничего не произошло. «Да». «Хорошо». Ни извинений. Ни попытки поговорить. Он снова сел с телефоном. Я заметила, как быстро его пальцы двигаются по экрану. Внутри меня кольнула тревога. «Ты опять?» Не удержалась я. Он вздохнул, даже не глядя на меня. «Я просто проверяю рынок». В 7 утра. «Рынок не спит», — сухо ответил он. Я почувствовала, как во мне поднимается раздражение, но сдержалась. Скандал перед работой — худший способ начать день. В офисе я ловила себя на том, что постоянно отвлекаюсь. Коллеги обсуждали отчеты, сроки, кто-то смеялся у кулера. А я смотрела в монитор и видела перед собой только зеленые и красные цифры, которые мелькали на телефоне Сергея.
«Я все верну», звучало у меня в голове. Но что, если он не вернет? В обеденный перерыв я вышла на улицу. Было холодно, серое небо нависало над городом. Я достала телефон и впервые за долгое время открыла наш общий счет. Сердце заколотилось. Сумма была меньше, чем я ожидала. Намного меньше. Я проверила еще раз. Потом еще. Нет, ошибки не было. За последние дни были переводы, крупные. На незнакомые счета. Я почувствовала, как подкашиваются ноги. Присела на лавочку, стараясь дышать ровно. Он не просто проверяет рынок. Он продолжает вкладывать. И суммы растут. Я написала ему сообщение. «Нам нужно поговорить сегодня вечером». «Серьезно». Ответ пришел почти сразу. «Опять начинаешь». Я не стала продолжать переписку. Бессмысленно. Вечером я возвращалась домой с тяжелым чувством. Я уже не боялась пустого холодильника. Я боялась разговора. Сергей был дома. Свет в гостиной не горел, только экран телевизора освещал его лицо. Новости мелькали без звука. «Нам нужно поговорить», — сказала я, снимая пальто. Он вздохнул так, будто я попросила его поднять тяжелый шкаф. «Говори». Я видела переводы. Он замер. «Ты проверяла счет?» «Да». «Потому что это наш счет». Он выключил телевизор. «Я же сказал, это инвестиции. Это десятки тысяч. Чтобы заработать, нужно вкладывать. А если не заработаешь?» Он резко поднялся. «Ты вообще веришь в меня?» Этот вопрос ударил неожиданно. Речь не о вере, Сергей. Речь о безопасности. О нас. Вот именно. Я и делаю это ради нас. Ради нас — это когда у нас есть деньги на еду и счета. А не когда я убираю йогурт на кассе, потому что не хватает 10 рублей. Он замолчал. На секунду в его глазах мелькнуло что-то, то ли стыд, то ли злость. «Ты преувеличиваешь». «Нет», — тихо сказала я живу в этом». Молчание стало тяжелым. Я вдруг поняла, что больше не хочу кричать. Не хочу оправдываться. Хочу только одного — ясности. «Сколько ты уже вложил?» — спросила я. Он отвел взгляд. «Не так много». «Сколько?» Пауза затянулась. «Почти все». Эти слова прозвучали глухо, будто издалека. «Что значит «почти все»?» Прошептала я. «Почти все сбережения». Мир будто слегка качнулся. Наши сбережения. Те деньги, которые мы откладывали на первый взнос за квартиру. На будущее. «Ты не имел права», — сказала я, и голос мой дрожал. Я хотел увеличить их. «А если потеряешь?» Он не ответил. И в этом молчании я услышала правду. Он не уверен. Позже, когда мы разошлись по разным углам квартиры, я сидела на кухне в темноте. Только свет от улицы падал на стол. Я вспоминала, как мы мечтали о собственном доме. О светлой кухне. О детской комнате. О собаке. И теперь все это зависело от каких-то абстрактных цифр на экране. Я поняла, что дело уже не в деньгах. Дело в доверии. Он принял решение за нас двоих. Рискнул не только своими средствами, но и моими. Внутри меня боролись два чувства — страх и решимость. Страх, что он все проиграет. Решимость, что я больше не позволю себе быть в неведении. Я встала и открыла холодильник. Молоко, яйца, курица. Продукты, купленные вчера. Они казались символом чего-то реального, tangible. В отличие от виртуальных ставок. Я закрыла дверцу и тихо сказала в пустоту. Так больше не будет. Впервые за долгое время я почувствовала не беспомощность, а зарождающееся намерение.
Если Сергей хочет играть с цифрами, это его выбор. Но я больше не позволю, чтобы пустота в холодильнике стала отражением пустоты в нашей жизни. И завтра я начну действовать, так утро началось с тишины. Не той спокойной, уютной тишины, которая бывает в выходной день, а тяжелой, напряженной. Сергей собирался на работу молча. И я тоже. Мы двигались по квартире так, будто боялись задеть друг друга. Вчерашний разговор висел между нами, как невидимая стена. Я смотрела, как он завязывает шнурки, и вдруг поняла, он избегает моего взгляда. Раньше он всегда искал его, даже перед уходом, даже если спешил. «Мы не договорили», — сказала я тихо. Он выпрямился. «А что тут договаривать? Я уже все объяснил». «Нет. Ты сказал, что вложил почти все. Это не объяснение. Это факт. А мне нужны гарантии». Он усмехнулся. «В инвестициях нет гарантий». «В семье должны быть», — ответила я. Он посмотрел на меня, и в его взгляде мелькнула усталость. «Ты не понимаешь. Если сейчас выйти, мы точно потеряем. Нужно подождать. Рынок восстановится. А если нет?» «Восстановится», — упрямо повторил он. Я вдруг ясно увидела, он не столько убеждает меня, сколько самого себя. Он ушел, хлопнув дверью чуть сильнее, чем нужно. Я взяла отгул. Сказала на работе, что плохо себя чувствую. И это было почти правдой. Только болело не тело, болела уверенность. Я достала папку с документами. Наши сбережения, договоры, выписки. Все аккуратно сложено, как будто порядок в бумагах мог гарантировать порядок в жизни. Цифры не лгали. Большая часть накоплений действительно ушла. Переводы были разбросаны по разным платформам, каким-то брокерским счетам. Я не понимала половины названий. В груди росло холодное чувство. Не просто тревога. Осознание масштаба. Это были не пара неудачных ставок. Это была система. Он погрузился в это глубже, чем я думала. Я вспомнила, как несколько месяцев назад он говорил о каком-то чате. О сообществе инвесторов. О том, что там реальные профи. Тогда это звучало безобидно. Теперь пугающе. Вечером я решила не ждать. Когда Сергей вернулся, я сидела за столом с распечатанными выписками. Он сразу все понял. «Ты копалась в документах?» — спросил он напряженно. «Я разбиралась в нашей жизни», — ответила я спокойно. Он бросил куртку на стул. «Это уже перебор. Перебор — это вложить наши деньги без моего согласия». Он тяжело выдохнул. «Я не украл их. Я инвестировал. Без обсуждения. Без плана. Без ограничений». Он сел напротив. «Я хотел сделать как лучше». «Для кого?» Этот вопрос повис в воздухе. «Для нас», — тихо сказал он. «Тогда почему я чувствую себя обманутой?» Он впервые замолчал по-настоящему. Без раздражения. Без защиты. Я смотрела на него и видела не злодея. Я видела человека, который боится признать ошибку. «Ты зависим», — сказала я мягко. Он резко поднял голову. «Не начинай. Это похоже на зависимость. Ты постоянно в телефоне. Ты вкладываешь больше, чтобы отыграться. Ты скрываешь суммы. Я независим». Вспыхнул он. «Я просто не хочу сдаваться. Иногда остановиться не значит сдаться». Он встал и начал ходить по комнате. «Ты думаешь, я не понимаю, что риск большой?» «Понимаю. Но если сейчас все вытащить, мы потеряем кучу денег». Я почти отбил половину. Почти. Он замолчал. Вот оно. Почти — это не результат. Это надежда. «Сколько мы уже потеряли?» — спросила я.
Он назвал сумму. У меня перехватило дыхание. Это были годы экономии. Отказов. Отложенных отпусков. Мечты о собственной квартире. И ты молчал. Прошептала я. Я хотел сначала вернуть. А если бы не вернул? Он не ответил. Ночь была тяжелой. Мы легли спиной друг к другу. Я смотрела в темноту и думал о том, что доверие, как стекло. Можно долго пользоваться им, не замечая. Но стоит трещине появиться, и она уже не исчезнет сама. Я вспоминала, как он раньше спрашивал моего мнения. Как мы вместе решали, какую мебель купить. Даже мелочи обсуждали. А сейчас он принял решение, которое может изменить все один. И дело было не в деньгах. Дело было в том, что я больше не чувствовала себя его партнером. На следующий день я сделала шаг, о котором давно думала. Я открыла отдельный счет. Не из злости. Не из мести. Из необходимости. Когда вечером я сказала об этом Сергею, он сначала не поверил. «Ты что, серьезно?» «Да». «То есть ты мне не доверяешь?» «Сейчас нет». Слово прозвучало тяжело. Он сел. «Ты разрушаешь семью». «Нет», — ответила я спокойно. «Я пытаюсь ее спасти». Он долго молчал. «И что дальше?» Я глубоко вдохнула. Дальше — прозрачность. Лимит на инвестиции. Общий бюджет. И, возможно, консультация специалиста. Психолога. Скептически спросил он. Или финансового консультанта. Или обоих. Он выглядел так, будто борется внутри с чем-то. Гордость. Страх. Упрямство. «Ты считаешь меня безумцем?» Тихо спросил он. «Я считаю, что ты запутался». Молчание было долгим. И вдруг он сказал. «Я не хотел тебя терять». Эти слова ударили неожиданно. «Тогда не теряй», — ответила я. В этот момент я поняла, мы стоим на краю. Еще один шаг, и трещина станет пропастью. Но если оба сделаем шаг навстречу, возможно, стекло еще можно укрепить. Только вот вопрос, готов ли он признать, что риск был слишком велик? И готова ли я простить? Ответы еще не были ясны. Но впервые за долгое время разговор был честным. А честность — это уже начало, следующие несколько дней прошли странно спокойно. Без криков. Без громких обвинений. Но это было не облегчение, это было затишье. Сергей стал тише. Реже сидел с телефоном при мне. Иногда я замечала, как он уходит на балкон, чтобы что-то проверить, но уже без прежнего азарта. Скорее, с тревогой. Я тоже изменилась. Я больше не ждала, что все само рассосется. Я составила таблицу бюджета. Четко расписала расходы: коммуналка, продукты, транспорт, непредвиденные траты. Впервые за долгое время я почувствовала, что беру ответственность за свою часть жизни. Вечером я положила перед ним листы. «Нам нужно решить, сколько мы можем позволить себе потерять», — сказала я спокойно. Он долго смотрел на цифры. Слово «потерять» звучит так, будто все уже пропало. Я говорю о худшем сценарии. Чтобы быть к нему готовыми. Он провел рукой по лицу. Я не думал, что все зайдет так далеко. Я тоже. Эти слова были простыми, но в них не было обвинения. Только усталость. Через неделю произошло то, чего я боялась. Рынок просел. Я не разбиралась в деталях, но поняла все по выражению его лица. Он сидел за кухонным столом, смотрел в экран и не моргал. «Что?» — спросила я тихо. Он медленно поднял глаза. Минус еще, он назвал сумму. Я почувствовала, как сердце тяжело ударило в грудь. Это было больше, чем я ожидала. Можно еще подождать,
быстро сказал он. Обычно после такого идет отскок. Я села напротив. А если нет? Он сжал телефон. Ты опять начинаешь. Нет, Сергей. Я больше не начинаю. Я просто хочу понять, где предел. Он замолчал. И в этом молчании я увидела правду, предела не было. Пока оставалась надежда отыграться, он был готов продолжать. Я встала и ушла в спальню. Не хлопнув дверью. Не крича. Я просто села на край кровати и впервые позволила себе подумать о варианте, который раньше казался невозможным. А если мы не справимся? Не с деньгами. С доверием. Вечером он пришел ко мне сам. Я закрыл часть позиций, сказал он тихо. Я посмотрела на него. Почему? Потому что ты была права. Я гнался за потерями. В его голосе не было оправданий. Только усталость. Сколько осталось? Спросила я. Он назвал сумму. Меньше, чем раньше. Но все еще много. Я остановлюсь, добавил он. По крайней мере, на время. Я долго смотрела на него, пытаясь понять, это страх? Или осознание? Ты боишься потерять деньги? Спросила я. Он покачал головой. Нет. Тебя. Эти слова прозвучали иначе, чем раньше. Без пафоса. Без драматизма. Просто правда. Мы записались к финансовому консультанту. Для Сергея это было тяжелым шагом, признать, что он не справляется сам. На встрече специалист спокойно разложил все по полочкам. Объяснил риски. Показал, сколько уже потеряно и сколько можно сохранить, если действовать рационально. Сергей слушал молча. Когда мы вышли, он выглядел старше. «Я думал, я умнее», — сказал он тихо. «Ты не глупый», — ответила я. «Ты просто поверил в быстрый выход». Он усмехнулся. «Быстрых выходов не бывает». «Бывают», — сказала я, — «но редко без последствий». Прошел месяц. Мы стали жить по-другому. Жестче. Осознаннее. Бюджет был под контролем. Часть средств удалось сохранить. Часть потеряна навсегда. Но самое сложное было не это. Самое сложное — возвращать доверие. Иногда я ловила себя на том, что проверяю счет без причины. Иногда он замечал это и молча уходил в другую комнату. Нам обоим нужно было время. Однажды вечером я снова открыла холодильник. Он был полон. Молоко. Фрукты. Мясо. Йогурты, те самые, которые я когда-то убрала на кассе. Я стояла и вдруг поняла, дело никогда не было в еде. Пустой холодильник стал символом того, что я чувствовала внутри: небезопасности, одиночества, потери опоры. Теперь холодильник был полным. А вот внутри еще шел ремонт. «Ты жалеешь?» — спросила я его как-то ночью. Он долго думал. О деньгах — да. О том, что хотел больше — нет. Я просто выбрал неправильный способ. А о нас? Он повернулся ко мне. Я жалею, что не поговорил с тобой раньше. Я кивнула. Я тоже жалею, что молчала дольше, чем нужно. Это была правда. Я терпела. Надеялась. Боялась конфликтов. И, возможно, если бы я раньше сказала «стоп», трещина была бы меньше. Весной мы начали откладывать заново. Медленно. Без иллюзий. Сергей иногда все еще читал финансовые новости. Но теперь без фанатизма. С лимитом. С обсуждением. Однажды он сам сказал: «Если я снова начну увлекаться, напомни мне про холодильник». Я улыбнулась. Напомню. И в этой улыбке было больше, чем в сотне громких признаний. Мы не стали идеальной парой.
Мы не вернули потерянные деньги мгновенно. Мы не стерли прошлое. Но мы научились говорить. А это оказалось важнее цифр. Иногда я думаю, кризисы не приходят, чтобы разрушить. Они приходят, чтобы показать слабое место. Нашим слабым местом было молчание. Теперь, когда я открываю холодильник, я вижу не только продукты. Я вижу выбор. Выбор не убегать в иллюзии. Выбор говорить. Выбор быть командой по-настоящему. И, возможно, именно с этого начинается настоящее богатство.